Друзья, привет! Приветствую вас на своем канале. Сегодня мы будем готовить настоящие французские багеты. У них будет обязательно хрустящая корочка и очень мягкий пористый мякиш внутри. Это рецепт одной из французских буланжерий. Интересный момент, который мне очень понравился в этом рецепте, это то, что мы используем живые дрожжи и при этом длительную расстойку в холодном месте. Таким образом, это достигается эффект медленной ферментации и практически так же, как если бы мы готовили на закваске. Для приготовления нам понадобятся совсем простые ингредиенты. Это мука высшего сорта, вода, соль и живые дрожжи, а также ваши ручки и желание сделать вкусные багеты у себя дома. Пойдемте на кухню и давайте готовить вместе. Для начала нам нужно будет смешать муку с водой. Вода должна быть комнатной температуры, а мука должна быть самая лучшая из мягких сортов. Желательно для выпечки сдобы и багетов, очень мелкого помола и хорошего качества, высшего сорта. Это важный этап, при котором в тесте уже начнется ферментация. Оставляем на 30 минут в теплом месте. 30 минут прошло, добавляем крупную морскую соль и 4 грамма свежих дрожжей, порезанных на маленькие кусочки. Активно перемешиваем все ингредиенты. На этот этап вы потратите около 5 минут. Вы почувствуете, как тесто начнет менять свою структуру. Далее для повышения эластичности и гидратации нужно будет добавить около 35 мл воды дополнительно. Вновь хорошо вымешиваем тесто, чтобы все ингредиенты распределились равномерно и тесто стало эластичным и однородным. Это ключевой этап в создании теста, который в последующем повлияет на структуру готовых багетов. Поэтому постарайтесь, приложите максимальные усилия и хорошо поработайте над однородностью теста, эластичностью. Тесто уже почти не липнет к рукам, посмотрите. И вот такое оно эластичное, оно не должно рваться. Оставляем его в теплом месте на час. Час прошел, теперь нам нужно убрать лишние скопившиеся газы в тесте, перемешать его 1-2 минуты и накрыть также полотенцем и оставить на 30 минут в теплом месте. 30 минут прошло, теперь нам нужно убрать наше тесто в холодильник для холодной длительной ферментации. Я переложу в новую миску, только в эстетических целях, вы можете оставить в прежней. Закрою ее пищевой пленкой, немного присыпав мукой. И убираем в холодильник или холодное место, где температура будет не выше 7 градусов, на длительную ферментацию от 6 до 15 часов. У меня прошло 13 часов. Вот, как вы видите, тесто поднялось очень хорошо. Теперь перекладываем на рабочую поверхность, присыпанную мукой. Делайте это аккуратно, чтобы не разрушить структуру теста. Делим на 3 равные части. Обычно этого количества теста хватает на 3 средних багета. Присыпаем немного мукой и накрываем полотенцем и оставляем на 30 минут. 30 минут прошло, приступим к формовке наших багетов. Присыпаем рабочую поверхность мукой, берем один кусочек теста и повторяем вот такие движения. Мы несколько раз подворачиваем край теста вовнутрь, таким образом создается форма идеального багета.
Теперь немного раскатываем, растягивая багет от середины к краям. Не волнуйтесь, если багет будет получаться не совсем ровный. Это даже придаст ему дополнительный шарм. У меня нет специальной формы для выпечки багетов, и по моему опыту я вам советую выпекать багеты на решетке, покрытой силиконовым ковриком. Таким образом они хорошо проветриваются, но при этом коврик дает прочную основу. Перед перекладыванием багета обязательно хорошо обработайте его мукой. Выпекать я буду на пекарной бумаге. Она должна быть прочная и хорошего качества. Также ее присыпаем обязательно обильно мукой, чтобы ни в коем случае багет не прилип. И выкладываем багет. Посмотрите внимательно, как я буду перекладывать остальные багеты. Берем следующий кусочек теста и повторяем все те же манипуляции. Формуем багет. Финальный подгиб теста нужно хорошо закрепить. Для этого я подгибаю край и закрепляю его тыльной стороной ладони, надавливая на тесто. Вновь немного раскатываем, вытягивая от центра к краям. Обильно присыпаю мукой, для того, чтобы не осталось нигде липнущих участков. Иначе багет может прилипнуть к пекарной бумаге, и в последующем при выпечке будут образовываться трещины и надломы. Внимание! Для того, чтобы наши багеты сохранили форму, нам их нужно будет разместить с перегородками. Делаем ее из бумаги, присыпаем мукой и перекладываем второй багет. Также мы поступим и с третьим. Берем последний кусочек теста. Я думаю, что движение вы уже запомнили. И повторяем вновь формовку багета. Вновь делаем бортик из бумаги. Присыпаем обильно мукой и перекладываем последний багет. Обрезаем лишнюю бумагу и обратите внимание, бортики должны держать наши багеты с двух сторон. И так как обычно в буланжериях пекут по много багетов, для этого используется следующий багет, но мы в свою очередь будем использовать полотенца, скрученные как багет. Чтобы багеты были правильной формы, расстояние между ними должно быть минимальное, поэтому сдвиньте их друг к дружке как можно плотнее. И добавим еще один бортик из полотенца.
Затем накрываем полотенцем и оставляем на 2 часа при комнатной температуре. Через 1,5 часа включаем духовку на максимум на 275 градусов Цельсия и оставляем прогреваться 20 минут. Вниз ставим поддон с водой, чтобы образовался пар. 2 часа прошло, теперь нам нужно подготовить наши багеты к выпеканию. Раздвигаем аккуратно бумагу, чтобы между багетами оставалось достаточно места. Посмотрите, как удобно это сделать в домашних условиях без использования специальных средств для выпечки багетов. Мне нравится, когда у багетов равномерно поджаренная корочка со всех сторон, поэтому пекарную бумагу я вам советую обрезать обязательно с каждого края максимально. Между багетами можно вот таким способом обрезать. Либо вот так, каждый край в отдельности. Выравниваем на поверхности, чтобы между багетами было достаточно места для подъема и хорошего выпекания. Дополнительно максимально срезаю бумагу. Затем острым ножом или специальным лезвием для хлеба делаем типичные надрезы. Вот так. И после этого отправляем в нашу разогретую духовку выпекать 20 минут. Затем я обычно быстро вытаскиваю багеты, снимаю с них бумагу, переворачиваю и запекаю дополнительно 5-10 минут. И вот наши багеты готовы. Оставьте их остывать на решетке. Слушайте. Это звук пропеченного хлеба. И какая хрустящая корочка! Невозможно устоять. Бон аппетит!